фланг памяти. Плыву по реке настоящего, периодически ныряю в реку прошлого, благо она течет рядом, параллельно, отыскиваю чего-нибудь на дне или в водорослях. Иногда не хватает дыхания, и приходится выныривать на поверхность, наблюдая общее течение прошлого. Иногда задерживаюсь в той реке и забываю о настоящем, течение которого быстрое и бурлящее. Иногда увлекаюсь настоящим и вдруг с изумлением замечаю незыблемость прошлого и удивляюсь тому, что это к тому же река. Говорят, прошлого нет, а есть только настоящее. Но по факту-то настоящего и нет, одно прошлое вокруг. Акваланг памяти, одно прошлое вокруг.